туалете живем в нашем, в одном туалете. Сейчас я повешу и выйдем, блядь. Салима говорит, а можем мне это сделать, если хочешь? Я говорю, окей. Заходим в Paint.x и начинаем рисовать. Да, рисунок здесь. Так, давайте, да. Салима. У Салимы нет многих таких вот. У нее нет таких многих деталей. Нет, просто. Я не успеваю делать все марты, так что... Если Радуира не знает, что такое нос, то я не знаю, что сказать. Пожалуйста, расскажите Радуире, что такое нос. Пожалуйста. И именно Радуире. Если у какого-то персонажа... Если у какого-то персонажа, собака, есть нос, Что это нас? Я сказала, сейчас пойдем. то... А зачем, собственно... Ой, я не так сделала. Кажется, должны быть... Были черные... В каком месте я ошибила? А разве... Да, так. Я хочу, чтобы Салима порадовалась, и я нарисую больше деталей в ионном персе, которого я нарисую. Да, глаза у меня всегда отличаются. То они большеваты, то они не в таком ракурсе. Окей. I can't stand about it anymore than it for you. Come on. No sinners adore you. Cupping and I stand about it anymore than it for you. Come on. Она будет в моем клубе. В клубе зайцев-убийцев. Как и моя вселенная называется. Да, вселенная зайцев-убийцев. Из-за того, что только мои лучшие друзья могут туда пройти, перечислю всех моих друзей. Котик Маска ПС, Мел, Салима, Радуира, Азалия и много таких, так я не могу перечислить. И я рисую на ней, какие могут быть, что вы можете нарисовать для своих персов,
чтобы они были в моей команде. Да, я немного своровала у Мэны, но выглядит-то у меня не так. Из-за того, что здесь белая обводка, его можно увидеть. Ну, просто здесь черная, как бы. А так должно, крестик должен, вот это вот так вот должно быть выглядеть. For you. Come on, come on, come on. Just the door. Это вроде бы Эндермен, Саня или Алекс, я сама не знаю. Саня у Радуиры вроде бы. Кстати, у Радуиры есть любовник. Да. Полная Сью. Да. Наверное, Радуира знает, что такое Сью, но не всегда. Она может догадываться, не всегда. Я не умею это рисовать. Я не знаю, кто это. Это вроде Алекс. Как-то так. Еду в Зум, еду в Зум, еду в Зум, еду в Зум, еду в Зум. Но хотя бы она в моем клубе. Это и то плюс. Конечно, не я. Здесь подходит песня. Ты похож на кота, хочу собрать тебя домой, моя глаза темнота. Почему-то... Ну ладно, всем пока. Стойте, подожди.